Всем привет! Ростов-на-Дону. Завершили строительство очередного камина в загородном доме. Дом построен, пока что стройвариант. Отделка будет дальнейшая после этих работ, которые мы выполнили. Чугунная топка установлена в кирпичный корпус. Получился качественный отопительный прибор конвективного типа. Мощность топки 10 киловатт. Площадь дома где-то порядка 70 квадратов. Это как вспомогательный, скажем так, отопительный прибор в данном случае. Его планируется использовать в случае каких-то аварийных ситуаций. Ну и как камин по праздникам, как обычно это люди делают. В соседней комнаты сделаны сбросные окна. Сейчас я показывать не буду, уже темно. Там ничего не видно. Приточная вентиляция будет по полу. Вот отверстие оставили. 15 сантиметров. Вот два нижних ряда будет все это заливаться. Вот так пойдет труба. И через эту стену на улицу будет подача воздуха к камину. Такая работа. Внизу будет гранитная полка. И здесь тоже. Заказчик пожелал такой дизайн. Все работает. Можно посмотреть, как работает с открытой дверью. Плавно открываем. Все тянет туда, куда должно тянуть. Можно подбрасывать дрова и не бояться, что дом наполнится печными газами. Утопленник, конечно же, оборудован шибером заводским, чугунным, встроенным. Есть управление на панели. Вот, толкнули и закрыли. Все, перешло в тлеющий режим. Можно закрыть подачу воздуха, и тогда будет такое красивое горение. Все комплектующие для подключения топливника приобретались в компании Печной дом. Удобно. Очень удобно работать с этой компанией. Всем рекомендую. Звоните, пишите. Приедем, построим.